окинув серый плащ, походкой шаткой брел грустный дождь по улицам ночным. Он вспоминал, как был цветочно-сладким, от летних трав веселым, молодым. Он вспоминал, как бабочки порхали, просили дети радугу скорей. Теперь хандра, осенняя с печалью, сменили радость прошлых летних дней. Ему навстречу осень шла, сутулясь, обернутая шаль своей листвы, и, восхищаясь красотою улиц, сказала: «Сударь дождь, вы не правы!» И, взяв его под руку, без смущения, она его по парку повела. И глянул он на осень с восхищением. В ней столько было света и тепла. Она ему палитру показала богатых, сочных, сказочных цветов. И про уют домашний рассказала, про поцелуи в парке под зонтом. Она его и чаем напоила, и говорила, что дождей сезон. Она еще с рождения полюбила за голоса волшебный баритон. И дождь, забыв о грусти и печали, смывая пыль старательно с листвы, чтоб краски стали ярче и сияли, сказал: «Давай на «ты». Согласны?»